Вот вы меня часто спрашиваете, почему бензопилы такие чистые, что вы ими типа не работаете. Нет, бензопилы работают, но дело в другом, что они регулярно моются вот таким вот средством. Раньше использовалось оригинальное штилевское средство, но оно сейчас очень дорогое, поэтому перешли на стандартные аналоги. Средство очень практичное, наносите на бензопилу 5-10 минут, любая грязь, любая смола отмывается шикарно.